В коридор на батарейку ложится. А сейчас, курочки мои, у вас А есть Лысенька сегодня последний только и вопрос. тулится под одеялко, куда-то ныкается под пледики, ему под мяконько ему. Все ему хорошо. Вот сейчас укрою, чтобы ему было уютненько. Митенька, вот он сидит с Женей. И Женю он не любит, но все равно он приходит к Жене спать под бок. Женя его драконит постоянно. У нас взаимолюбовь и понимание. Да, у них взаимолюбовь и недопонимание. Митя думает, что что Женя у него постоянно хочет украсть кость. Когда подхожу к Миске. Вот они сегодня у нас метель, и они сегодня все лезут в тепло поспать. С ними метель.